Вот когда говорят про ранжирование врачей и отзывы про врачей, меня это все эти 10-15 лет, когда эта тема появилась, она меня всегда очень смущает, потому что, ну вот, действительно, есть врач, который лечит, то он обычно невежлив. Ну, редко, когда и хороший специалист, еще у него есть время улыбаться и просить оставить отзыв. Обычно это все как-то не так коррелируется и не так напрямую. Поэтому, когда мы говорим про медицинские учреждения, я действительно не пойду в клинику, вот Влад спросил, в которой будет 5-0. Потому что я не верю. Не бывает клиник, в которых нет плохих случаев. Да? Всегда есть негативные исходы. И слава богу, если это плохое лечение, но негативный исход в медицине — это все-таки смерть, и у любой клиники эти негативные исходы все равно будут. Но так как я здесь не про инструменты вот коллеги и до, и после меня расскажут, я всегда вижу своей задачей прийти и сказать, что никакого сферического коня в вакууме не существует. И если мы с вами решили, что вот у нас компания или клиника, или там магазинчик, то работа с репутацией — это не первая вещь, с которой надо заниматься. Надо, вот, обращаясь к первому спикеру, действительно выстроить саму компанию. У этой компании должна возникнуть идеология, у нее должна возникнуть миссия, ценности и понимание этой миссии, ценности и у самой компании, и у руководства, и уже потом у пиарщика, и потом уже у людей, которые занимаются отзывами. Потому что если вы без этого будете действовать, и в СМИ вы выглядите одним образом, на выступлениях вы выглядите другим образом, а в отзывах вы пишете какие-то совершенно третьи вещи, и это все между собой не согласуется, то отношение к вашей компании будет очень непонятным, тем более, если это какая-то существенная вещь. Ну вот с Никитой Сергеевичем мы рассказали про Жванецкого, здесь картиночка, и что при этом могут дать отзывы, и что может вам этот инструмент помочь. Вот если мы говорим опять-таки про медицину, ну, которой я хотя бы что-то понимаю, в остальном я понимаю гораздо хуже. Если мы посмотрим на то, как коммуникации в медицине выстраиваются у нас в России последние лет, как только частная появилась, с 93-го года, то все выглядят примерно одинаково. Если посмотреть, ну, у меня есть презентация, где я это показываю наглядно, у всех одинаковые рекламные макеты, у всех одинаковые рекламные сообщения, все говорят про хороших врачей, хорошее оборудование, и еще называются все так, что ты их попробуй запомни, кому ходил, в какую клинику и в какую больницу. А отзывы и то, как вы себя ведете в социальных сетях, на геосервисах, на картах, это способ, который может вас отстроить в зависимости от того, как вы общаетесь напрямую с клиентом. Но сначала вы все-таки выстраиваете свою идентичность, и уже под это подгоняются все остальные моменты. Потому что, когда мы говорим опять про медицину, мы попадаем в постоянное отношение того, что называется белый шум. Мы не хотим знать про медицинские услуги, пока это нас касается. Белый шум, отрицательный спрос — это вот то, что про отрасль медицины говорится в первую очередь. Ну и про другие отрасли это тоже часто бывает. Ну, самый яркий пример — это, конечно, отрасль ритуальных услуг. Хотя вот господа Шеляговы и тут умудрились построить личный бренд, кстати, что мы про похоронные услуги думаем иногда и в контексте того, что госпожа Шелягова пришла с Филиппом Киркоровым на премию Муз-ТВ. Что это нам дает, выберем ли мы ГБ-ритуал, не знаю. Но в медицине без продуманной коммуникационной стратегии, вы оказываетесь вот постоянно вот в этой ситуации белого шума. И это вообще с лабораторией часто бывает. К нам пришел сотрудник и такой: я очень люблю вашу компанию Инвитро. Я в Инвитро работал недавно еще. Хожу к вам уже 10 лет. Приходит через 2 дня такой: ой, вы знаете, я, оказывается, в гемотест ходил. Но я просто на вывеску ни разу не посмотрел. Точно так же бывает, что люди вот ходят в гемотест, а потом приходят в соцсети Инвитро и пишут, типа, вот, вы нам плохо сделали. И наоборот.
А уж генотек с гемотестом путают вообще примерно через день. Ну, потому что если вы не создаете вот эту вот свою идентичность, то перепутать вас проще простого. Ну в чем же сила? Сила, конечно же, в выстраивании своей идентичности за счет использования кастомизированных сообщений, как в отзывах, как в прессе, так и в комментариях, когда вы можете отличаться именно не тем, что вот у вас другое какое-то оборудование, ну, у всех одинаковое примерно, да, ну, Sysmex мало чем от Mindray отличается. Я сказал эти два бренда, которые вам ничего не сказали, потому что действительно это не ваше дело знать, с помощью чего достигают ваш результат. Ваша задача — получить качественную услугу. И очень хорошо, когда получается стать то, о чем все знают в первую очередь. Там в инвитро в России это почти как секс. Да? Когда говорят анализы, люди все сразу понимают. Когда говорят про репродуктивную клинику, у людей в первую очередь в голове возникает мать и дитя. Но как это работает, если мы... Ну, естественно, нефрагментированная коммуникация, это я уже всю жизнь говорил. Но как это работает, когда случаются как раз истории, связанные с управлением репутацией, ну, с тем, что у нас принято называть управлением репутацией, то есть есть некие менеджеры по управлению репутацией, вот они сидят, отвечают, формируют отзывы, формируют ответы в комментариях, и это называется управление репутацией. Завтра ваш топ-менеджер вышит, скажет что-нибудь такое. Вот интересно, как эта репутация будет исправлена. Но если мы перейдем конкретно к этому, вот у нас был забавный случай. В начале года сидим на совещании, и тут пишут девочки наши с отзывов: Джиган что-то запулил уже 6 сториз. Сначала инвитро. У нас 18+. Мероприятие. Ну ладно, не буду говорить. Ну, да, знаменитые его 18+. Ну, петушки, ну, я не знаю, какой эвфемизм подавать. Ну хорошо, он написал: инвитро, петушки ебаные. Мы такие: интересно, что такое? Что нас ждет? Ну, прежде чем ему отвечать, ну, естественно, мы полезли к нашим менеджерам, которые смотрят за клиентским сервисом. Смотрим, что случилось. К Джигану накануне приезжала служба вызова на дом. И мы пытаемся проанализировать, чем же он недоволен. Ну и параллельно пишем ему, какая ваша претензия. Вот это все. Оказывается, медсестра, которая приехала на дом, она просто вместо 86-го, вот он 86-го года, она 68-й написала. Ну, в планшете на выезде просто клавиши, пальцы не попали, и ему пришли результаты, где было написано, что ему 66 лет. Ну, он стал записывать сторис, то, что ему госпитализация, что теперь он туда не может попасть. На самом деле, когда он эти сторис записывал, ему уже отправили верные значения с его настоящим возрастом, но остановиться он не мог. Поэтому... Пока мы ему отвечали, появилась следующая сторис, где он... Первая сторис была, вот, которую я озвучил, вот сторис с нашими планками. Это уже мы заблюрили, он ничего не заблюрил. Все, что хотите знать по Джигану, сам все показывал. Потом он в следующем сторис рассказал, как мы с ним общаются. Типа: вот, смотрите, они ко мне пришли, идиоты, говорят: мы сейчас с вами все вам исправим. Потом была еще одна сторис. В комментариях к этим сторис уже мы видим, что все встали на сторону инвитро. Ну а потом, видимо, с прогулки вернулась Оксана домой. Напомнила, сколько ему в его инстаграме стоит сторис, и они быстро были удалены. Мы расстроились. Ну, уже тому, что он их удалил, хоть бы сутки повисели. Ну, как-то у нас Инстаграм сейчас запрещенная сеть, денег мы туда не можем вливать. А тут такая реклама была хорошая. Но, естественно, мы ответили очень просто. Мы написали, ну, тоже в Инстаграме сделали небольшую сторис про то, что не можем быть ни на чиле, ни на расслабоне, пока Джиган недоволен. Ну и отметили его. Попали в разные креативные телеграм-каналы. Спасибо большое Денису. Так вот за 5 сторис, за 0 рублей сделал рекламу бренда. Но бывают ситуации менее приятные. Это Маргарита Симоновна
написала, что происходит. Мы полезли, значит, во-первых, хотели мы ей ответить, написать, спросить. Типа, Маргарита Симоновна, дорогая, что случилось? А она накануне этого сообщения закрыла именно для бренда InVitro возможность отвечать. Интересный заход, подумали мы. Учитывая, что Russia Today и так наши пресс-релизы уже 1,5 года не брала, и журналист нам шептала, нам запрещено. Тут еще такой наезд. Поехали смотреть. Тоже служба выезда на дом. Видимо, это главный генератор отзывов компании. Маргарита Симоновна 45 минут не отвечала, не открывала дверь. Медсестра честно стояла, достояла, взяла все анализы, уехала, результат был выдан. Но Маргарита Симоновна не хотела слышать наши ответы, поэтому нам не осталось ничего, кроме как самим в своем телеграм-канале тегнуть Маргариту Симоновну и написать: расскажите, пожалуйста, дорогая наша клиентка, чем вы недовольны, потому что мы понять не можем, вроде все хорошо, все сделано, а что за предъявы? И этот ответ, который мы сделали в течение 3 часов, он принес опять-таки большое количество комментариев, и причем комментариев уже под постом Маргариты Симонян стали задавать вопросы: скажите, что случилось? Мы видим ответы на видео. Она не ответила, но этот кейс именно для репутации с нашей стороны совершенно неплохо. Ну и финальное, что опять уйду от отзывов и комментариев. Один момент, это старый кейс, я о нем тоже недавно вспоминал, документальный фильм снимали. Конечно, когда происходит кризисная ситуация, то ничего быстрее, чем активность в социальных сетях и активность в отзывах, она не дает. Особенно, когда у вас там, не знаю, не дай бог, сайт какой-нибудь заблокирован, вы ничего не можете сделать. И если вы создали систему, машину репутации и ответов, и отстроили, то в кризисные моменты это ваш верный помощник, когда люди знают, куда им обращаться и где они получат ответы. Ну и последнее, что скажу, когда вы работаете системно над тем, что мы называем репутацией, то можно решать понятные задачи бизнеса. Вот это уже генотековская моя история. Мы понимаем, что у нас анализам люди не верят, биохимическим, а им 100 лет. То есть как бы за 100 лет никак доверие не появилось. А уж что такое генетические тесты и анализы, это понятно, что там, что-то между натальной картой и астрологией. Это одно и то же, неважно. Когда у тебя стоит задача повысить доверие к результатам, то мы придумали очень простую вещь. Мы в течение года на основе статистики Генотека делали исследования. Это настоящие исследования, но только нам не нужно было их проводить. Мы брали из базы данных, из статистики, и я в каждом пресс-релизе в заголовке писал «ученые из». И эти ученые из Генотек настолько стали привычны средствам массовой информации, что они их стали постоянно публиковать либо в лиде, либо в заголовке. И, соответственно, когда генетический тест делают ученые из компании Генотек, то вот процесс повышения доверия в этот момент и срабатывает. Вот на этом я сегодня и закончу. Спасибо.